Утро настает. Утро чистое, пронизанное светом, наполненное пением птиц. Зарождается новый день. Словно вопреки тем бедам и обидам, которые несет человек, встает солнце. Дует легкий ветерок, шелестит тихо лист. Солнце встает, и наступает новый день для радости и любви. Проезжаем Шую, просыпается народ, кто спешит на базар, кто в церковь. Да, такие мощные контрафорсы. Там такая узенькая лесенка маленькая, вот туда, наверх, даже разглядеть нельзя. Далее навигатор ведет мимо больших сегодичей. Холм на изгибе реки Уводи, старый погост. Тихо здесь и покойно. Под резными замшелыми могильными камнями спят предки наши, воздвигшие храмы далеко от шумных городов. Храм не во славу человеческую, а во славу Божию. Отошли они от трудов и переживаний, не трогает их запустение места этого, забвение памяти потомков, потому что придет новый день, день, когда станет все на свои места, не будет омрачать души людей злоба, не соблазнится тогда человек ни славой, ни деньгами. А пока спят они на месте этом дивном, и сколько мест таких по лицу земли нашей.